отставной сержант 3-й механизированной роты 1-го механизированного батальона, позывный Тема. В этой бригаде два -го года. Был 3 батальона в 3-м механизированном батальоне в 9-й роте, вот, обычным пехотинцем. Вот, после поранения э, перевелся в 1-й механизированный батальон, 3-й механизированный рот. 1-го числа 7-го месяца 24-го года получил сержант. Мишанька, заряжай 4 по 10. Я тебе говорю два. Оставляй оружие. И белое сто. Это наш первый опыт такой, чтобы взять сразу гражданского и его научить под себя. Здесь мы научим э, владение оружием э, автомата, пулемета, э, одноразовых РПГ, э, метание гранат, стрельба с подствольником штурм окопов, штурм зданий, штурм нор. Дыхание, Миша, дыхание! Марш-бросок у нас по координатам, чтобы они ориентировались на местность. Вообще все реалистично, все как парни ходят у нас на боевые действия. Мелкими группами на расстояние 4-5 километров, сопровождение мавиком контроль с КСП, управление людьми по связи, по радиостанции. Плюс мы закупили учебные гранаты, вот, имитировали сбросы по ним. Были подрывы у нас тротиловых шашек и ИТМ. Это имитация артиллерии. Готовим их к физической нагрузке в плане того, что на боевые действия, если идти, а это как правило, не менее 5 километров. Это нужно пройти. Плюс нужна выносливость, потому что сзади будет у тебя еще рюкзак с БК, с продовольствием, плюс экипировка, оружие, а это все нужно физическая подготовка. Автомат у тебя не гуляет. Зафиксировал его и все, идешь по мишени работаешь гражданский человек, вы сами знаете, гражданский человек, они хотя бы какую-то учебку проходят, вот и приходят. Сразу гражданский пришел. И Миша себя как очень показал, как можно сказать, наравне с бойцами. Как будто он уже давно в строю и воевавший, и уже с оружием на ты. стреляется всего вида уже вооружения. Так что если он уже там надумает вступать в лавы сбройных сил Украины, то себя покажет неплохо. Пінтбол у нас проводиться. Він э, якобы вечером сьогодні Вот, поїхати. Я кажу, що у нас по розписанню ще Вот, Міша говорит, ну все, я остаюсь. Короче. Тому що з холостими патронами ти там не відчуваєшся, ти начебто завжди попадаєш і ти, ти виграєш. А з пейнтболом це більш реалістичні відчуття, тому що і сенці залишаються реалістичні. И как бы, мне не очень хочешь, чтобы тебе попадали в ходу. И Сразу чувствуешь, что все-таки попали. Так, это у нас третья точка по нашей сегодня программе. Вот. Э, медицина. Здесь старший э, инструктор румын вот. э, с большим опытом боевых действий. Вот. Андреевка, Клещеевка. Ты поинтересуйся, может ли он сам себе накинуть турникет. Курс у нас э, гражданского. Вот, десятидневный, вот, но Миша у нас уже две недели. Если он уже здесь две недели вместо десяти дней, это уже, наверное, показатель. Здесь людей ничем ни, никто не заставляет, никто не обязывает. Приехали, их нет только желания. Вот, приехали, потренировались, научились, вот, а дальше они уже будут решения сами принимать.